Как получилось полтора года назад, жители Троещины проголосовали за меня как за депутаты, и с этого дня полтора года каждый день мы, вот, мой помощник Алексей, вместе стараемся сделать жизнь Троещины лучше. Но я сам, так сказать, был не самым лучшим учеником, хотя учился на Троещине в 259 школе и закончил ее только благодаря, потому что как хороший был директор, хороший у меня был завуч, Алексей также мой помощник, выпускник 276 школы. Последние полгода ходит по району, выслушивает какие все э, хорошие... Но, тем не менее, Алексей, как и любой житель Троечины, хочет, чтобы у нас был самый лучший район в городе Киеве. И для меня э, учитель — это не просто человек со знаниями, а для меня учитель — это человек с душой. Поэтому э, День Учителя, наш подарок — это душевный такой подарок. Поэтому вам поклон, дорогие учителя, кто работает в школах, кто работает в садиках, кто занимается нашими детьми, потому что вот у меня трое детей, и я знаю, что их воспитание, я недостаточно уделяю времени, и вся надежда только на кого? На Да, поэтому большое вам спасибо.